12:37 в Уфе. Добрый день. В эфире программа «Аспекты мнений». У микрофона Дмитрий Колпаков. Наш сегодняшний гость — политтехнолог Андрей Потылицын. Добрый день, Андрей Сергеевич. Добрый день. Свои комментарии, вопросы можете писать в чате трансляции. Ставьте лайки, расшифровки на сайте «Аспекты медиа» и в телеграм-канале. «Аспекты» позже найдете. Итак, 5 лет радио Хабирову. Пока мы с вами не виделись, республика отмечала не то День республики, не то День возвращения радио Хабирова. Есть множество оценок, негативных, позитивных. Как вы отметите эту пятилетку? Какие есть плюсы и минусы? Ну да, действительно, 5 лет воцарения Хабирова во власти, его триумфального возвращения. То есть уезжал он в багажнике автомобиля, вернулся... Мы этого не знаем, извините. Ну, вы не знаете, мы знаем. В том смысле, что это все было действительно неким таким ресентиментом для Хабирова, и много было надежд, потому что, как у нас в России водится, прежнее руководство уже подпротухло, несите новое, да, то есть вот нам принесли новое, дали. Анализировать 5 лет правления Хабирова, конечно, непростая задача, потому что за 5 лет много что произошло. К сожалению, могу констатировать, что по магистральным каким-то проектам и аспектам его деятельности успехов практически нет. То есть понятно, что в республике все еще теплится жизнь, у нас все еще там плещется какой-то скудный бюджет и прочее, но за 5 лет мы четко поняли, что конструктивного руководства регионом ждать уже не следует от вот этого товарища, потому что он давно уже и довольно отчетливо объяснил, что, захватив власть, он будет ее удерживать до последние возможности. То есть он говорил, что власть захватывает... Власть захватывают и не отдают. Захватывают и не отдают. Да. Это его, собственно, главная концепция. Качество команды, качество администрирования мы за эти 5 лет тоже увидели. Это качество очень низкое. Не только потому, что, например, кому-то из нас все это не нравится и неприятно, но и потому, что, например, есть уже определенная корреляция, сравнение, например, с соседними регионами. То есть по разным показателям. И Оренбургская область, и Татарстан, и Челябинская область, и Пермский край существенным образом более продвинулись во многих направлениях. Мы топчемся на месте, мы занимаемся празднованием всевозможных праздников, фестивалей, концепций, разрабатываем там стратегии до 30-го года и так далее, но реальных движений очень мало. Точно очень мало, потому что вот сегодняшнее даже ваше опоздание, Дмитрий, это четкая иллюстрация результатов транспортной реформы, например. Да, да, я должен признаться, к сожалению, я из Норса выезжал почти час. Извините, но вы все в минусах. А давайте о плюсах. Я знаю один большой плюс, который и вообще большую пользу, которую нанес Радий Фаритович региону, это, например, отмена обучения детей по субботам в школах. Да где же там плюс-то? Нет, я имею в виду, это большой плюс для родителей, это большой плюс для правильности образа жизни детей. Нет, я это отношу к плюсам. Вот это Радий Фаритович планомерно сделал. Большой ему за это земной поклон. От родителей, и школьников и так далее. Попыток было много. То есть он на самом деле двигался в верном направлении. А давайте организуем молочную кухню. А давайте реорганизуем транспорт. Вот как мы недавно обсуждали этот вопрос. В любой транспортной системе можно что-то улучшить. Но одно дело декларировать цели, другое дело идти к их достижению. Вот. Но цели-то были благие. Цели абсолютно благие. Мы же за все хорошее против всякой фигни, да ведь? То есть это всегда так. Любого губернатора, любого руководителя, любого лидера спроси, он, конечно, вам сразу же изложит целый список благих намерений и целей. Как известно, именно благими намерениями дорога в ад и выстелена. А вот профессионализма, способности работать в команде, способности соблюдать законы даже, например, у команды Хабирова почти нет. То есть вот эта случайная гоп-стоп-компания, которая была привезена из Красногорска, которая сейчас немножко рассеялась, но часть ее осталась, это все свидетельство отсутствия готовности губернатора к системной работе. Извините, но мне не приходит на ум ни одного крупного успеха Хабирова. Вот ни одного. Может быть, я ошибаюсь, может быть, я излишне негативно настроен, но я, честно говоря, от других, тех, кто пытается анализировать ситуацию, не слышал этих успехов. Смотрите, вот он на оперативном совещании 16 октября допустил такую вот фразу, что ваши достижения обнулены, обращаясь к своей команде, да,
косяки у вас удвоились, и что там у меня их быть не У может. меня их быть не может. Ну, это... Да, это что? Это типа такой негласный запрет его критиковать? Нет, во-первых, он существует. Этот запрет сразу же. И, ну, зная и понимая психотип Хабирова, мы должны отдавать себе отчет о том, что этот человек вообще не приемлет никакой критики. То есть он само совершенство, человек абсолютный, значит, homo idealis, а все остальные, конечно, черви, ползущие под ногами. Это понятно. То есть это следует из его, ну, как сказать, взгляда на жизнь, на мир и так далее. Ну, ладно, так уж получилось. Не самый лучший, конечно, как бы концепт для руководителя региона и так далее. Но попытка отделиться от неудач своих подчиненных, это, конечно, довольно распространенное явление и равно настолько же глупое, потому что, с одной стороны, Хабиров заявляет, что все руководящие должности, посты и функции занимают люди ему близкие, им проверенные, и он за них как бы там ручается, поручается, они те самые свои, которых мы не бросаем, с одной стороны. С другой стороны, мы видим огромное количество, как он выразился, косяков и проблем, от которых он хочет дистанцироваться. Ну, это прямое противоречие в его, по крайней мере, системе координат. То есть достижения мои, а косяки ваши? Ну да, но так пытаются вообще делать очень многие руководители, безответственные люди, потому что, ну, как скажем, по армейскому признаку, например, за все проблемы подразделения отвечает командир. Как бы ни напился коптерщик, за это все равно ответит командир. Или там потеряют автомат или еще что-нибудь, да? То есть Хабиров хочет, чтобы этого не было. У него просто происходит сейчас некая аккумуляция, аккумулирование вот этих вот, как он выражается, косяков. Их становится уже много, они уже ясны и видны. И он хочет от этого дистанцироваться. У него вроде как выборы через год и прочее. То есть вот он хочет опять в белом смокинге явиться и опять, значит, сказать, что, а смотрите, а вот теперь уж мы точно все сделаем красиво и правильно. Зачитаю сегодняшний «Коммерсант». Сибайский городской суд назначил на 14 ноября судебное заседание по рассмотрению уголовного дела в отношении министра предпринимательства и туризма республики, бывшего мэра Сибая Рустема Авзалова и первого замглавы регионального Минтранса Виктора Жулькова по обвинению в превышении должностных полномочий. Это та самая автодорога, заасфальтированная, как нам говорят, в нарушении каких-то там процедур и так далее. Да? Это все звенья одной цепи? Звенья какой цепи? То, что вот настолько вот система управления. Ну, безусловно. То есть вот Авзалов яркий представитель этого класса руководителей, которых, ну, собственно, генерирует и порождает Хабиров. То есть мне иногда даже, мне удивительно, как он может выбирать настолько неподходящих людей для некоторых позиций. То есть это просто какой-то талант. Вот вас послушайте, и все они там бездари, и все они такие... Нет, далеко не все, абсолютно. То есть существует целая группа профессиональных управленцев, но почему-то они все ну, достаточно далеко находятся от Хабирова. То есть берем там условную Игдисамову, да? Ну, не самый плохой министр финансов. Или ее сестру. Да, ну, про сестру это отдельный разговор. То есть, безусловно, есть, особенно на уровне замминистров. То есть эти рабочие лошадки, которые тащат это министерство на своих плечах и так далее. Но вот эти самые яркие, самые видные позиции, которые, ну, инициатива о назначении которых исходит непосредственно от Хабирова, ну, в 99 случаях это провал. Авзалов, конечно, яркий представитель. А вот Жульков нет. Жульков это не команда Хабирова. Он пришел. То есть нет, это человек, который здесь был еще и до Хабирова. Соответственно, ну, вот смешивать, конечно, это в кучу нельзя, но Авзалов это, ну, яркий представитель вот этой когорты людей абсолютно бессмысленных и, соответственно, бесполезных. Но он руководит некой отраслью, да, там, туризмом и предпринимательством. Я понимаю, что это тоже довольно декоративное все явление, но там все-таки существуют некие бюджетные деньги, то есть затраты и так далее, и так далее. То есть как ему могли это доверить, если он не смог улицу заасфальтировать в Сибае законным образом? Кизилстрой, имеете в виду, да? Ну да. То есть я имею в виду вот этот вот обход конкурсных процедур, которые, собственно, сейчас и вменяют вину этим двум героям. Так что, ну вот, да, Авзалов это яркий представитель. Хорошо, а ведь он благодарил за пятилетку, я имею в виду Радия Хабирова, он поблагодарил за пятилетку свою команду, сказал спасибо вам большое за вот это вот пятилетие и так далее. А там ведь почти команда-то не в том составе, которая приходила из Красногорска, на самом деле. Многие растерялись, многие ушли, многие уехали, кто-то стал иноагентом вообще за это время. Из ближайших друзей, да. Из ближайших друзей, да. На ваш взгляд, этот процесс углубится, продолжится? Нет, вот
если мы будем рассматривать вот эти все циклы как классические, которые уже мы видели несколько раз, да, то есть, то, конечно, да, к 2024 году, там, к выборам, во-первых, Хабирову нужно будет там назаявлять много чего, а, во-вторых, ему придется признать какие-то ошибки и даже совершить какие-то кадровые перестановки, и вот он будет имитировать момент возрождения. То есть, а вот теперь мы уже точно добьемся успеха. То есть, да, отвечая на ваш вопрос, отвечаю, да, это будет продолжаться, но будет немножко меняться некая тональность. То есть он уже попробовал законсервировать ситуацию, то есть вот вокруг меня одни свои, и все мы делаем правильно. Не получилось, не сработало. Ну, то есть, во-первых, свои начали разбегаться, где Киреев, где, простите, иноагент Мурзагулов, и где еще много-много его первоначальных соратников. Действительно, вы правильно отметили, иных уж нет, иные уж далече, да? И, ну, а их же нужно кем-то замещать. И вот каждый раз, на каждом витке качество этих людей все падает и падает. То есть, соответственно, кто-то вообще заранее отказался. Я знаю одну крупную фигуру, которую Хабиров изначально предполагал сделать своей главой администрации еще до того, как появился Саша Сидякин. Этот человек просто отказался. Сказал, не, Ради, я в эти игры не играю с тобой. То есть человек не глупый и очень опытный. Соответственно, у него скамейка запасных почти пуста, родня заканчивается, Шимбай обезлюдил, ну, то есть, как бы, беда. А вот взяться все-таки за то, чтобы, может быть, приглашать профессионалов, которые тебе лично и не нравятся, но они дадут результат. Вот в чем дело. Вот на это Хабиров пойти не может. Он человек слишком амбициозный, слишком уверенный в себе, он прекрасен и безупречен, то есть и любые его решения абсолютно правильные. Скажите мне, хоть один российский губернатор на это пошел? Ну ладно, это вопрос Да, риторический. было такое, было. В Пермском крае очень было активное приглашение таких настоящих профессионалов, и очень хороший результат был в результате достигнут. То есть, как бы, это было. Пользователь Виктор Семенов спрашивает у вас, получается, что политика государства относительно руководителей регионов, чем хуже, тем лучше? Ну или почему же так же не везет Башкирии? Спрашивает. Нет, конечно, такой концепции нет. Ни один человек, принимающий решение о назначении, предположим, временно исполняющего должность губернатора, никогда не исходит из того, что давайте возьмем самого плохого. Просто тогда ситуация в 2018 году, она, конечно, просто была экстренной. Хамитов хлопнул дверью, внезапно подал в отставку. Администрация президента Путина не готова была к такой ситуации. И тут, кто-то за руку повел по коридору дорогого Радия Фаритовича. Провели, кстати говоря, мимо кабинета Кириенко, не согласовывая с ним. И, соответственно, вот мы имеем результат. То есть назначение Хабирова, это было, конечно, в ППХ принятое решение, которым воспользовались какие-то очень заинтересованные в этом силы. Нам тут недавно политолог, бывший замглавы администрации президента Башкирии, признанный иностранным агентом, живущий в Израиле, Аббас Галямов, говорил, что он был у нас в эфире, когда он сказал, что на самом деле всегда по первому требованию Владимира Путина представляется сразу 2 или 3 кандидатуры более, да. на пост главы региона. Тогда. А вы думаете, там в той папке не было достойных более кандидатур? Нет, безусловно, варианты были. Нет, насчет более достойных, это смотря с какой башни Кремля оценивать. Ну, то есть, вот в конкретном случае с Хабировым победили те, кто были заинтересованы в его кандидатуре, и которым, он, собственно, давал обязательства о том, как все будет происходить. Естественно, была конкуренция. Когда, например, назначали Хамитова, было 8 фамилий, и он был вообще не первым. 8? Да, и он был вообще не первым в этом списке. Ну, то есть, но тем не менее, выбор пал на него. Ну, правда, там выбирал другой человек. Но, помним, да, что Хамитов пришел к власти при правлении Дмитрия Анатольевича Медведева. Вот. Так что, конечно, да, подтверждаю слова Аббаса в том, что это никогда не единственная кандидатура. Хорошо. Андрей Сергеевич, я вижу ваши сообщения сейчас в чате, мы все зададим нашим гостям, но так или иначе я должен сейчас вас спросить об одном явлении, потрясшем Россию в эти выходные. Андрей Сергеевич, мы с вами как будто находимся в учебнике истории. У нас в этом году было все. Корниловский марш был. Мятеж, да. И Корниловский мятеж был. Еврейские погромы были. Продолжаются. А дальше что? Вы не помните, что там было дальше по программе мероприятий? Вот ведь в чем вся штука. Если следовать российской истории и традиции, как было?
православные, значит, активисты убивают православного царя, виноватыми, естественно, становятся евреи. Мгм. После убийства Александра прокатились по России еврейские погромы, хотя убили его глубоко православные люди. Я не хочу думать о том, что мы сейчас должны вот всю вот эту номенклатуру событий пережить, да, то есть еврейские погромы были, Корниловский мятеж уже был, значит, ну, на носу убийство императора, да. Ну, Не-не-не, боже мой. Да. вот я и говорю, я не хочу, чтобы мы все-таки повторили. То есть история, как правило, не повторяется, она приходит в виде некого фарса, если что-то вот такое подобное происходит. Но то, что случилось в Махачкале, это на самом деле, конечно, ну, вопиющая иллюстрация того, как плохо администрируется территория. То есть все вот эти рассказы Меликова о том, что, значит, этими погромом аэропорта управлял то ли еврей Зеленский, то ли американец Байден, ну, это вот не выдерживает никакой критики. То, что Они 1500... внесены в реестр недружественных стран. Кто, Байден внесет в реестр недружественных стран? Ну, там вот эти страны, они внесены в реестр. Не, мы фамилии называем. Еврей Зеленский и американец Байден. Да? Вот по версии губернатора Меликова, это вот эти двое каким-то образом подболтали братский дагестанский народ в лице нескольких тысяч, как выразился Меликов, маргиналов. Ну, то есть маргиналы гуляли по Махачкале, не знали, чем заняться, и тут им, значит, звонит еврей Зеленский и говорит: а что вы не бьете евреев? Поезжайте скорее в аэропорт, там аж 4 штуки их сконцентрировалось. Необычайные, они несут прямую угрозу, как говорится, вашей жизни и здоровью. Ну, согласитесь, довольно смешно. На самом деле это колоссальное упущение в области администрирования региона. Значит, что-то где-то местная власть не увидела в движениях вот этих вот масс, то есть не уловила этих настроений, не поняла их намерений и не предполагала последствий. То есть это колоссальный провал на самом деле. Причем вот работа вот этих структур, которые занимаются внутренней политикой региона, сейчас, на мой взгляд, находится на крайне низком уровне, то есть в том числе и в Башкирии. Вот тут мы сейчас плавно подходим к гению башкирской внутренней политики Урала Кельсинбаеву. Вот это еще один случайный, набранный по объявлению человек, который действительно запустил эту работу. Ну, хочется напомнить, что Урала Кельсинбаева за руку привел на работу иноагент ныне Мурзагулов. Неужели Ради Фаритович ничему не учится? Неужели он не понимает и не задумывается о качестве вот этих кадров, ну, которые ему достались вот таким путем? И возвращаясь к вопросу с Махачкалой, ну, не дай бог, что у нас что-то подобное может происходить. Я надеюсь, что башкирский народ этого никогда не допустит. Ну, имею в виду глубинный народ, конечно. И, соответственно, но тревожное состояние вот этой сферы, оно абсолютно точно существует. И везде по России, во многих, по крайней мере, регионах. Я напомню, что просто в тот день, когда в аэропорту Махачкалы, Уйдаш, там происходили события, в Уфе вешали табличку на доме уже покойного главного режиссера Русского там театра Михаила Рабиновича. И мы должны сказать, что действительно в Башкирии этого нет. И я надеюсь, что этого не будет. И это очень хорошо, потому что, я говорю, совершать ошибки прошлого, да, когда православные убивают православного царя, а крайними делают евреев, это довольно глупо. Ну, смотрите, черносотенцы у нас уже есть. Вон нодовцы, пожалуйста, как бы... Ну, притихли в последнее время. За 4 дня до закрытия их Москвы они здесь, пожалуйста, на ступенях вот этого офисного здания, они здесь у нас митинговали. Закрытие Москвы, кстати, Марк Цагадатов умер в выходные, мы как бы приносим искренние соболезнования его семье. Наш коллега Руслан Валиев спрашивает, как вы оцениваете активность критикующих вас башкирских националистов, в том числе тех, кто эмигрировал? И я дополню, пожалуй, этот вопрос из чата. Альберт Ахматуллин спрашивает вас, что означает ваш призыв к Меликову потопить Кавказ в крови, и не является ли это призывом к насильственным действиям по отношению к группе лиц? Нет, конечно. Альберт Рахматуллин, как обычно, гоняется за ведьмами. Я не об этом имел в виду, когда вот этот пост писал. Там речь идет о том, что, к сожалению, жители Кавказа очень плохо знают свою историю. Им бы лучше поизучать эту историю, тогда они, наверное, более конкретно поймут, в чем проблемы вот сейчас у них там на месте. Да? К вопросу о башкирских националистах, включая тех, кто уехал за рубеж, я достаточно спокойно отношусь к их критике, хотя бы потому, что у меня нет никакого противоречия, никаких проблем с башкирским народом, который вот
на самом деле башкирский народ. А не те люди, которые провозгласили себя какими-то там, значит, их представителями и мессией и прочее, прочее, да, и которые берут на себя смелость формулировать те задачи, которые стоят перед башкирским этносом вот на данный момент. Ну, хотя бы потому, что у этих людей, ну, на мой взгляд, недостаточно квалификации для таких крупномасштабных, значит, размышлений и таких вот философских заявлений. Так что, не, я спокойно к этому отношусь, нормально все. Мгм. А все-таки ваш призыв, что он означает конкретно? Вот, то Нет, есть, если говорить о том, как бы я видел роль, ну, как бы действующей власти в Дагестане вот в этой ситуации, безусловно, никакого, значит, избыточного насилия не нужно, но подобные акции должны, вот тут как раз должна работать Росгвардия и силовые структуры. То есть подобные акции должны пресекаться самым жестоким образом. В том смысле, что это нарушение общественного порядка, это нарушение там, социальных устоев и прочих вещей. То есть, ну, тут вот бездействие силовиков, например, я думаю, что там оценку дадут. То есть Росгвардия появилась в аэропорту там, через 1,5 или 2 часа. Как такое возможно вообще? Это особым образом охраняемые объекты. Наверняка сигналы и информация о том, как это, ну, что происходит и как нужно реагировать, прошли Режим достаточно объекта, быстро. Более того, есть информация о том, что об этих событиях предупреждали заранее. То есть была информация от местных жителей, что что-то такое готовится и происходит. То есть это тоже прошло мимо ушей. Мы сейчас обсуждаем, конечно, Дагестан и вот ситуацию с администрированием территории. Вы солидарны с Владимиром Путиным, который утверждает, что это было инспирировано из Украины? Я нисколько не допускаю этого. Конечно же, нет. Ну, по крайней мере, в моих предположениях. То есть у меня нет оперативных данных. Но, согласитесь, это абсурд. Чтобы, вот эта масса, как выразился Меликов, дагестанских маргиналов пошла на поводу у еврея Зеленского. Но это же противоречит собственной концепции произошедшего, во-первых. Во-вторых, валить все на там, шпионов и злодеев, которые виноваты в любом происшествии, которое у нас происходит в стране, это, конечно, удобно, но это совершенно нелогично. То есть масса вещей происходит по вине, например, местных властей, по недогляду, по неразумению их и так далее. На ваш взгляд, как вообще стало возможно, что в 23 году в России стали возможны еврейские погромы, и что на это повлияло, не знаю, дружба с Хамас, а, как бы агрессивная госпропаганда, там, не знаю, еще что-то, какие-то факторы. Что стало триггером? Тут, во-первых, как всегда, целый комплекс проблем. Значит, во-первых, да, я имею в виду российскую пропаганду, не себя лично, а вообще вот это информационное пространство, оно странным образом дает оценку происходящему на Ближнем Востоке. То есть я своими ушами вчера по радио слышал, как боевиков и террористов Хамас называли силами сопротивления. То есть, согласитесь, формулировка По какому радио, извините? Это было радио «Маяк», насколько я помню. Не «Голос Америки». Ну ладно. Нет, это не «Голос Америки», это российское официальное пропагандистское радио, которое называло террористов и боевиков Хамас силами сопротивления. Согласитесь, коннотация весьма такая своеобразная. То есть сопротивляются всегда те, кого угнетают, сопротивляются к чему-то плохому, сопротивляются сирые, убогие, которым нужно сочувствовать. То есть вот сила слова здесь очень велика. Вот. То есть и мы видим, насколько в российской вот этой пропагандистской машине прошит код того, что мы, россияне, по их мнению, должны сочувствовать Хамасу. И вот когда вот это длилось, или сейчас мы уже переходим к тому, почему это произошло в Махачкале, а там, видимо, существует некая прослойка людей, которые действительно беззаветно верят в Первый канал. То есть люди сочли это неким сигналом, некой государственной позицией и так далее, и так далее. Но при том, что на российских каналах никто не призывал «бей жидов, спасай Россию». Это не звучало. Но российский человек, он способен домыслить очень много. Между строк читать. Да, между строк читать даже то, чего там не написано на самом деле. То есть вот это действительно комплекс. Плюс, конечно, достаточно бедственное состояние социальной сферы Дагестана. Там действительно такая очень благоприятная среда для развития подобных объединений и сообществ. Это очень бедный регион.
очень большие проблемы. Значит, видимо, есть определенная бесконтрольность распространения каких-то и религиозных концепций. То есть я не знаю, я не специалист по Дагестану, но вот это можно предположить. То есть это ровно то, что действительно нужно, во-первых, анализировать и подвергать критическому анализу во всех регионах, на самом деле, в том числе и в Поволжье особенно. Так что, я надеюсь, что Дагестан будет нам уроком. Я просто отмечу, что, допустим, я сегодня утром видел в телеграм-каналах фотографии из подмосковных поселков, где заборы некоторых частных домовладений исписаны надписью «Юды» и звездами Давида. Я надеюсь, что никогда это не появится здесь у нас, в Башкирии. Это тоже надеюсь. Пойдемте дальше. Наша любимая рубрика «Парламентский час». Как вам нравится инициатива КПРФ об отмене памяти Рудольфа Нуриева? Якобы слишком она ЛГБТшная, слишком плохой Рудольф Нуриев. И согласны ли вы с мнением Арсена Нуржанова, то, что здравый смысл пришел оттуда, откуда мы его не ждали? Я имею в виду господина Толкачева. Что... Да. Нет, тут не только здравый смысл, тут есть и масса других объяснений. Но как я оцениваю эту инициативу КПРФ, я уже комментировал этот вопрос. Вот когда не хочется или страшно заниматься действительно государственными задачами, будучи допущенными к их решению, да, они же депутаты Госсобрания, у них есть некие возможности и рычаги. Когда страшно, или не хочется критиковать действующую власть. Хотя бы цену на бензин. Да хоть все что угодно, да, порассуждать хоть о чем-нибудь, о ЖКХ, о бензине и так далее. Но при этом нужно имитировать бурную деятельность, нужно имитировать партийную работу, нужно имитировать политический процесс. На помощь в России приходит тема ЛГБТ. То есть совершенно беспроигрышная, по крайней мере, до сего момента была, значит... Я извиняюсь, жиды геи? Да. Значит, евреи и геи – это главная проблема большой российской политики. Причем обвинения и претензии КПРФ были, им даже была придана некая наукообразность, потому что они потребовали не просто прекратить прославлять Рудольфа Нуриева, значит, путем нарицания его именем всевозможных учебных заведений и всяких увеселительных, значит, зданий, а они потребовали соблюдения указа президента. Они сослались на некий указ президента, в котором, значит, было... Традиционных ценностей. Да, что нужно укреплять традиционные ценности и так далее, и так далее. А тут ведь еще одна претензия коммунистов была в том, что Рудольф Нуриев не просто гомосексуалист, он еще и изменник Родины. Осужденный Верховным судом Советского Союза. Значит, понятно, что сознание Юнира Кутлугужина так и осталось еще в Советском Союзе, и, значит, вот все прочие родины у него – это Советский Союз, это понятно. Но, согласитесь, абсурдно, во-первых, подвергать обструкции давно умершего человека, который не может не ответить, не нести ответственности за это все. Понятно, что башкирские коммунисты обвинили нынешних последователей изменников Родины и сторонников ЛГБТ, значит, вот в этом прославлении. И да, здравый смысл прибыл оттуда, откуда не ждали, и даже уже не надеялись. Но Константин Борисович эффективно, жестко и четко, значит, пресек сию инициативу коммунистов-безбожников, и, соответственно, значит, дело все не состоялось. Я рад, в конце концов, потому что это здравый смысл победил. Сергеевич, более 35% респондентов, мы опрашивали нашу аудиторию в телеграм-канале «Аспекты», они заметили, что это могла быть постановка, инспирированная властями, может быть, даже. Слишком все быстро, скоротечно. И, смотрите, действительно, критика сразу со всех этажей полетела. И Минкульт, и башкирские батальоны даже. Да. Вот это меня восхитило. Вот слишком... Так не может быть. Поймите, у нас сейчас все, что происходит в политике, в общем-то, это почти всегда имитация. Это почти всегда спектакль. Но в данном случае, конечно, коммунисты опять немножко забежали вперед паровоза, и этот паровоз их раздавил. В том смысле, что Юнир Кутлугужин лишился поста руководителя фракции в Госсобрании. Но и не главы рискома. Но это, как говорится, лиха беда начала. Да? Я думаю, что в ближайшее время мы увидим изменения. А вы считаете, что... Я думаю, что да, Кутлугужин покинет свой пост. Может быть, не завтра и не через месяц, но к выборам точно. Вот. Соответственно, я говорю, эта история закончилась, будь она там каким-то спектаклем или нет.
Ну, мы заметим, что коммунисты провально провели эту избирательную кампанию, вдвое уменьшилось количество депутатов от КПРФ в парламенте республики, и как-то какая-то вялая она, это была избирательная кампания от коммунистов. Никто не замечал проблем насущных. Ну, мы с вами только что говорили, цены на бензин, тарифы на тепло, не знаю, что угодно. Они этого просто не замечали, не видели. Все, закат. Ну, во-первых, это общероссийская концепция. У нас новый состав Государственной Думы тоже сильно поредел в плане коммунистов. Ну, действительно, это закат. Коммунистическая партия теряет, ну, вот в том виде, в каком она сейчас существует, она теряет свой ядерный электорат, ну, по естественным биологическим причинам. А нового нет. Молодежь не приходит, естественно, к этим красным идеям, по крайней мере, в должном количестве. И, ну, совершенно нормально, если представительство этой партии начинает уменьшаться. А то, что касается незаметности и невидимости избирательной кампании, которая у нас была, ну, это уже веяние времени. Потому что мы говорили неоднократно о том, что на прошедшей избирательной кампании было очень сложно для депутатов, кандидатов в депутаты заявить о какой-то оригинальности собственной позиции. А поддерживать общую концепцию властей российских было, пожалуй, что опасно в том смысле, что могли, ну, и плюнуть в лицо. Я имею в виду избирателей. Соответственно, решили промолчать. Молча, тихо, спокойно по спискам Макаренко прошли в Госсобрание. Вот все. Ну что ж, посмотрим за развитием событий в Компартии. Между тем, зачитаю некоторые как бы реплики. Виктор Семенов пишет, что какой еврей в здравом уме будет бежать в Дагестан. Ладно, как бы без комментариев. Ветер северный, такой ник. Дагестан постоянно выступает в протестах. То света нет, то воды и так далее. Ну да. У них ужасная ситуация. У них ужасная ситуация экономическая и социальная. У них действительно в Махачкале регулярно отключают свет. У них действительно колоссальная безработица. Очень низкие доходы населения. То есть вот этим нужно заниматься. И на фоне этого, конечно, возникают тут подобные проявления совершенно безумные. А вот по поводу, какой еврей поедет в Дагестан, вот теперь уже стало известно, что в этом самолете были в основном люди, местное население, дагестанцы и прочее, в основном они, которые лечились за рубежом. Это тоже очень много говорит о уровне, как бы, ну, там, например, медицины этого Дагестана. Если люди, у которых есть хоть какие-то ресурсы, предпочитают лечиться вне Дагестана. Осталось только понять, что нужно было искать в турбине самолет. Да, а евреев-то там было, по-моему, 4. Альберт Анатольевич спрашивает вас, как вы относитесь к работе Андрея Назарова? Двойственно, разнообразно. То есть, как бы, экономических успехов я, ну, как сказать, очевидных я не вижу. Проблемы региона углубляются, если вот давать оценку экономическому блоку. Каких-то фейковых там событий, там, закладывания заводов там, и прочих вещей, ну, меньше не становится. В экономике Башкортостана колоссальный кризис. Вот как я к этому отношусь. Так что, ну, я думаю, как и все. Абсолютно. Назаров нам повинен? В определенной степени, конечно. Ну, то есть, ровно настолько, насколько он в состоянии вообще влиять на это все. Потому что надо же отдавать себе отчет, что экономическая обстановка в Башкортостане и в любом регионе – это производная от тех действий, которые происходят, ну, на федеральном уровне. Мы понимаем, что, например, финансирование бюджетов регионов устроено так, что нужно сначала отдать все деньги в Москву, а потом попросить сколько-нибудь их обратно. Так что вот есть яркий пример, интересный вот этого момента. Тут тоже нужно дать оценку, например, экономическому блоку. Недавно Минфин России простил Татарстану 7 миллиардов бюджетных кредитов, а Башкирии простили 2 миллиона этих бюджетных кредитов. 2 миллиона или 2 миллиарда? 2 миллиона. В чем разница? Почему так? Потому что те государственные инвестиции, которые были сделаны через вот этот бюджетный кредит в Татарстан, вернули в казну в виде налогов денег больше, чем эти 7 миллиардов. Ну, то есть эффективность инвестиций. А в Башкирии нет. То есть там сработал мультипликативный эффект, получается? Да, то есть там взяли 7 миллиардов и вернули в казну значительно больше. Потому Минфин счел возможным эти деньги как бы оставить в регионе. Еще раз, мы много это обсуждали, и вот ваша вот эта милая дама, мадам Гундорова, много об этом говорила, о том, что финансовая система Российской Федерации настолько сложна, что в ней нужно очень хорошо разбираться, и чтобы эффективно руководить регионом. Вот Башкортостан не из тех регионов, которые эффективно пользуются федеральными деньгами. У нас есть целая мадам Антисамова.
Есть, да. Но она тоже структурная единица Минфина России, по большому счету. Несмотря на то, что она там вице-премьер правительства и министр финансов, она в большей степени там, ну, завязана на Минфин, чем на региональное правительство. Поговорим о ее сестре. Дилара Гундарова комментировала у нас здесь в эфире на прошлой неделе, когда она здесь была с Расифом Абдуллиным, смена руководства регионального ФСБ, заметила, что у нее есть материалы на высокопоставленных чиновников, которые она уже передала силовикам и анонсировала громкие отставки. Да, она сказала, думаю, в течение месяца мы увидим громкие отставки. Правда, она не сказала, где и кого именно, но так или иначе она такую затравку дала. Вы верите в то, что у нее на руках действительно есть какой-то сильный компромат, который прям вот напрямую ушел туда, на Крупскую? А, Знаете, такая ситуация, что, в принципе, если чиновник занимает хоть сколько-нибудь значимую позицию, ну, в иерархии власти, у него всегда есть информация, которая компрометирует кого-то. Ну, потому что процессы достаточно сложные, и, например, ну, какие-то сделки и события, они не могут быть замкнуты там, в круге людей, там, исчисляемых единицами. Соответственно, я вполне допускаю, что мадам Гундорова обладает информацией, которая способна там, нанести вред и ущерб или там, вывести на чистую воду каких-то чиновников, вполне допускаю. Но у меня большие сомнения по поводу ее, ну, чистоты ее помыслов в этом смысле. То есть вот ее бесконечное заявление, что она очень много чего знает и может кому-то там рассказать, очень уж похоже на как бы некий торг. Приглашение к торгу. Ну, или приглашение к торгу, да. То есть когда, ну, вроде вот он пистолет, но я все еще не стреляю. Когда она перейдет ту грань, когда она начнет называть фамилии? Понятия не имею. Я думаю, я вполне Не, допускаю, что никогда. ну, как бы год-то кончается, до конца года 2 месяца. В том-то и дело, да. И- У нее 2 дня до формирования правительства. Она же 7 ноября должна альтернативное правительство сформировать. А вы бы вошли в него? Ты ни за что. Нет, ну это... Ну, я не участвую в этих вот социальных экспериментах, да, которые уже... Ну, я уже в них поучаствовал. Мне и так хорошо. Это То есть... интересно, это на Нет, какой стадии? нет, я работал, например, в открытом правительстве федеральном в Москве, там как бы вот было такое открытое правительство. Это То есть, который сейчас в СИЗО? ну да, руководитель там сидит в СИЗО. Значит, тоже был некий такой симулятор, то есть некая такая концепция, причем на федеральном уровне. Мы будем все контролировать, мы будем везде вмешиваться, мы будем, значит, везде наводить порядок и так далее. То есть, ну, это один из примеров моего участия в подобных вещах. Вот. Так что нет, я же наигрался в это все. Но так или иначе, вы думаете, что это, может быть, в будущем какую-то пользу принесет, я не знаю. Вот, кстати, нас здесь пользователь Эльвира Закиров спрашивает вас, а как вы думаете, Хабиров надолго ли в Башкирии в плане правления? Это все к вопросу о Гундеровой. Ну, давайте так. Хабиров однозначно собирается переизбираться в сентябре 2024 года, то есть по ряду причин. Ну и в первую очередь, потому что он действительно считает, что, захватив власть, нужно ее удерживать максимально долго и сколько получится. Он не видит в себе перспектив иных. Скажем, если Рустем Хамитов достаточно комфортно устроился в Башнефти, то есть вполне это нормальное для него было решение, то у Хабирова пока такой перспективы нет. Это первое. Второе, действительно, наверное, даже для него это опасно уйти сейчас после первого срока. Ну и вообще-то это, как бы, если по-пацански, то западло. Все были больше, чем один, а он, значит, один срок только отбудет. Ну, то есть вот некий набор причин. И еще есть, я думаю, еще несколько. Фамилия Гундерова может лечь вот в те папочки, как вот мы о том, чем мы с вами говорили, когда кадровое управление администрации президента готовит, там, допустим, для выбора Владимира Путина? Я думаю, что это исключено. Ну, то есть вот по ряду причин, Ну, конечно хотя бы же... просто в качестве альтернативы. Я думаю, что нет. Ну, то есть и вряд ли ее настолько серьезно будут воспринимать вот в этих структурах, чтобы вот ее включить в этот довольно короткий список. Я думаю, нет. Потому что для этого нет никаких причин. Какие инициативы Гундерова вам понравились, какие тезисы, которые она поднимала, вас зацепили? Мне бесконечно нравятся ее способности к анализу НДФЛ. Так, интересно. Это колоссально интересная вещь. Это, конечно, лежит на поверхности, и вообще-то не она это придумала, но у нее очень здорово получается. То есть вот те выводы,
и выкладки, которые она делала во время своей вот этой вот, я не знаю, как это назвать, то ли пресс-конференции, то Где ли вы были, да. да, собрания вот в отеле «Хилтон». Нет, это прекрасно. Вот тут я вижу ее профессионализм, я вижу ее компетенции, она действительно разбирается в анализе экономической обстановки ситуации вот по отраслям. То есть, как говорит мой сын, шарит. Шарит вообще, да. То есть у нее действительно была вот эта неожиданная идея насчет ну вот, постановки на кадастровый учет, налоговый учет вот этих вот объектов энергоинфраструктуры, где она выявила там десятки тысяч неучтенных каких-то объектов имущества и земель и так далее, что может повысить налоговую базу. Но я достаточно с иронией отношусь к ее, например, тезису. Я ей задала единственный вопрос личный и получил на него ответ, правда, с трудом, она долго там уходила от него. Она правда верит в то, что можно изменить что-то кардинально и в лучшую сторону в отдельно взятом субъекте Российской Федерации. Когда она здесь у нас была в гостях и у Разифа Абдуллина, был интересный тезис, что все должны жить по закону, все должны платить налоги, все должны там, да, действительно, жить по закону, платить налоги. На что, извините, всплыл даже комментарий от нашего пользователя по фамилии Виктор Искалин, который сказал, что я-то жил по закону, я платил все. И что в итоге? Простите, это достаточно, это пустая болтовня. То есть, конечно же, нужно жить по закону, конечно же, нужно платить налоги. То есть, это понятно. Вопрос только, насколько это реализуется, и второй вопрос, насколько это реализуемо. Потому что существуют некие налоговые правила, некие законодательные аспекты, которые, ну, вот, собственно, для чего и нужны законодатели, которые, например, на данный момент либо не актуальны, либо уже тормозят, например, экономику. Да? То есть вот мы то повышаем, то понижаем ставки по некоторым налогам. Да? А кому-то вообще все прощаем. Мы, да, кому-то что-то прощаем. Мы, то есть, и прочее. То есть это то самое администрирование финансовой системы страны и частных лиц. То есть, ну, простите, кто бы спорил с тезисом о том, что нужно жить по закону и платить налоги. Вопрос только в том, что иногда возникает вопрос, а зачем мы платим налоги? А куда они идут? То есть этот вопрос, на мой взгляд, должен возникать все чаще и чаще. То есть граждане, добросовестно платящие налоги, вправе интересоваться судьбой этих денежных средств, потому что эти деньги – это эквивалент их труда, эквивалент их жизни. Они потратили часть своей жизни и вложили свой труд в деньги, которые передали в управление, например, какому-нибудь Хамитову или Хабирову. Да? И потом Хабиров на их деньги устраивает банкет, летает на частных джетах и, значит, встречает дорогих гостей. Как должны относиться к этому люди, которые добросовестно уплатили налоги? Просто у нас есть конкретные кейсы, даже здесь, в городе, и тоже Виктор Искалин, и снесенная гостиница в Олимпик-парке. Люди тоже были... Нет, это да. Ведь когда закон используется как жупел, когда закон используется для достижения конкретной цели вот этой в интересах там какой-то группы граждан и вообще в чьих-то интересах, это неправильно. Когда закон используется тотальный для всех, это правильно, потому что еще очень важно не только наличие законов и их исполнение, а еще должно очень важно быть равенство перед законами. Понимаете? То есть один человек украл очистные сооружения, и еще не факт, что его посадят, а другой там украл, условно говоря, там, бутылку водки, и его сажают, да? Ну, я так абстрактно привожу пример. То есть равенство перед законом – это очень важный критерий для как бы, ну, ощущения внутренней справедливости, например, в обществе. То есть если население думает о том, что там министру Беляеву ничего не будет, а там какому-нибудь абсолютному обычному рядовому гражданину на полную катушку внесут, если он вдруг что-то там себе позволил, вот это очень нехорошо для общества. Наш коллега Разиф Абдуллин спрашивает, как вы прокомментируете информацию о визите силовиков в компанию «Башкир-Автодор»? Вчера пруфы об этом сообщали. Ну, я прокомментирую эту информацию как закономерность. То есть рано или поздно это должно было случиться. А какие предпосылки? Ну, потому что было много сигналов и информации о наличии проблем с этим предприятием. «Башкир-2»? Вот как бы не хотелось бы, потому что с «Башкиром»-то ведь все как-то затихло и улеглось. Да, если не слышали же полгода. Где возвращенные 400 миллионов рублей, которые были заявлены как похищенные? Где, ну, виновники?
Ну, погодите, обычно такие вещи не скоро делаются. В смысле, десятилетиями? Ну, время какое-то потребуется. Всего полгода по Башпирту прошло. Вот я и хочу понять, это замнут или там все-таки в конце концов нам покажут, значит, там какого-нибудь председателя совета директоров в наручниках? А Башкиртодор-то какая подоплека? Ну, подоплека была в том, что существует масса вопросов по, вот, ну, естественно, бюджетным деньгам. Ну, то есть в детали мы сейчас сдаваться не будем. То есть у нас нет ни материалов уголовного дела, ни материалов доследственной проверки на руках, но мы понимаем, что так как Башкиравтодор был одной вот этой большой, огромной воронкой для бюджетных денег, то мы вполне можем допускать, что что-то там, значит, не так происходило с их освоением. Но и сейчас еще прозвучал тревожный сигнал о том, что начались попытки банкротства. Ну, то есть, по крайней мере, уже были выдвинуты иски несколькими компаниями. Правда, там очень были смешные цифры. Я вот на что обратил внимание, что ну, иски были там просто о нескольких миллионах рублей. Ну, о взыскании либо объявлении банкротом. Ну, то есть о таких суммах не идет речь, когда мы говорим о таком крупном предприятии, как Башкиравтодор, там немножко другие нули. Вот. Но что-то тревожное там происходило в хозяйственной деятельности, и потому я считаю, что вот это явление закономерное. Другой вопрос, чем это сейчас там, ну, в конце концов, завершится, либо как это продолжится. Да? То есть господин Юланов, он сейчас где? На свободе с чистой совестью или уже нет? Была информация о том, что еще ряд сотрудников, в том числе бывших сотрудников Башкиравтодора, ну, каким-то образом вовлекли вот эту орбиту следствия и следственных действий. То есть вчера к вечеру там вот по Кармаскалинскому району и бывший первый зам тоже были каким-то образом привлечены к этим действиям. Пока у нас нет достаточной информации, но я еще раз повторю, что и проверка, и контроль Башкиравтодора – это важный элемент наведения порядка в финансовой системе республики. Давайте отметим просто, что дорожная отрасль у нас накачивается сейчас активно деньгами, поэтому я думаю, что это прямо лакомый кусок бюджета. Конечно. Огромные бюджеты, они превышают предыдущие года там даже кратно некоторые. То есть, соответственно, понятно, что у нас так уж устроено все. Чем больше этот поток денег, тем больше попыток ими воспользоваться незаконно. А на ваш взгляд, какие еще госкомпании республики находятся сейчас в зоне турбулентности подобной? Все, кроме Башпирта. Так, Башпирт плотно стоит на ногах, да, то есть как бы у него все понятно со сбытом и клиентурой. Он же в Махачкалинском аэропорту. И потребителям. Проблемы на самом деле системные в экономике. То есть, ну давайте смотреть там, я не знаю, у нас осталось очень немного государственных предприятий полностью, да, государственных. Да, у нас много их. Аэропорт, Уфа, Башспирт и Башавтотранс. Башавтотранс. Ну, и вот Башкиравтодор там частично, да, там есть. Да, мы откроем сейчас Нет, список ГУПов. Крупных осталось очень мало. Крупных очень мало осталось. И они все действительно в зоне риска, потому что у нас сейчас экономика в зоне риска. То есть Уфимский аэропорт из последних сил держится и не снижает показатели. Там навес делают за миллионы. Нет, мы не говорим о реконструкции, мы говорим о функционировании предприятия. Угроза, в первую очередь, лежит в этой плоскости. То есть в России кончаются самолеты, российские компании не летают за рубеж, иностранные компании все меньше и меньше заинтересованы летать в Россию и прочее. То есть в подобных обстоятельствах, скажем, предприятию Уфимский аэропорт очень непросто выживать. То есть им нужно придумывать, например, внутренние авиалинии, они уже летают там чуть ли не в десяток каких-то дополнительных мест, в которых никогда не летали, и молодцы. И это правильно, то есть выживать нужно. Но, я еще раз повторю, под угрозой находятся практически все крупные предприятия, потому что общая обстановка в стране такая. Угу. Не, ну, может быть, у нас рейсы в Сибирь откроются наконец-то. Или, например, Старосуханкулово. Да. Там есть чудесный аэродром на горе. Мы только за это, на самом деле. А между тем депутаты борются с англицизмами. Наша старая добрая рубрика, на самом деле. В Госдуму внесен законопроект, запрещающий англицизмы в названиях, товарах и вывесок. И один из людей, который поддерживает, это депутат Башкирии, бывший глава УГИБДД, господин Гельмутдинов. Цитата по главе комитета по культуре Немпольской: должно стать невозможным использование на вывесках и витринах таких надписей, как, например, кофе, фреш, сейл, шоп, опен и так далее. Кроме того, планируется запретить название населенных пунктов производными от иностранных слов. Ну, Акбердина Вилледж тут у нас витает прямо в воздухе. Вот. На ваш взгляд, правильная инициатива? Да не, это очередная.
как бы иллюстрация этого мракобесия. У меня вопрос к госпоже Ямпольской и к Динару Загитовичу Гельмудинову. Дорогой Динар Загитович, а как будет по-русски кофе? Ну, кофе будет кофе, но только написано будет... А как будет по-русски Мерседес? Ну, Мгм. кириллица написано. И Intel как будет по-русски? Ну вот давайте, это мы же шутим, да, сейчас, мы же прикалываемся, в том смысле, что нельзя идти против естественного развития событий. Веками языки смешивались и проникали друг в друга. Слово «сундук» не русское. Это слово парламент. Вот. И так далее. То есть, и никто против этого никогда не протестовал. Культуры, языки, народы, навыки, информация, все перемешивалось. Бороться с английскими словами, ну, я не знаю, это все равно, что там... Ну, нет, давайте будем бороться с чаем. Чай не растет в России. Причем краснодарский чай, по-моему, растет какой-то. Вот так, да? Ну, ладно, будем считать, что это чай. То есть я говорю о чем? Я говорю о том, что это абсурд. Вот когда это что-то вроде борьбы с Рудольфом Нуреевым. С его там образом, который иллюстрирует, значит, ЛГБТ-сообщество. То есть вот что-то вот из этой же немножко как бы обоймы, потому что, ну, ребята, а у вас вообще нету проблем? Вот вы, вот мадам Ямпольская и примкнувший к ней тесно Динар Гельмудинов, они не видят вообще никаких проблем ни в культуре, ни в образовании в стране, да? Ну, смотрите, вот, допустим, вот у нас был недавно на эфире Сергей Жуков из Благовещенска, депутат местного горсовета. Он заметил, что уже бывший глава Благовещенского района, ныне сенатор Олег Голов, часто злоупотреблял такими словами, когда там общался с аудиторией в соцсетях. Он говорил там коворкинг, комьюнити. Не дай бог краундфандинг. И, да-да-да. И многие люди просто его не понимали, что он говорит. На самом деле, ведь действительно есть злоупотребление. Почему колхозник? Сергей Жуков, возможно, не понимает этих слов, я вполне это допускаю, но, знаете, есть такой тезис очень важный. Если вы что-то не понимаете, это не значит, что этого не существует. То есть только так можно ему отметить. То, что люди обладают, например, богатым словарным запасом, чего не скажешь о многих наших руководителях, это же хорошо, а не плохо. Так ведь? Ну хорошо, давайте заменим Хэллоуин на учпачмачный спас. Тыквенный спас. Или тыквенный спас, да, учпачмачный мне больше нравится. Вот. Но это же не поменяет ни сути событий, ни понимания, например, того, что такое Хэллоуин. Ну, то есть они не отменят ни Мерседес, ни кофе, ни, там, не дай бог, краундфандинг, да, только тем самым, что они, там, например, там, его осудят или наложат на него запрет. Само явление не пропадет. И сама сущность это не пропадет. Они, к сожалению, об этом не думают. Но вот и Ямпольская, и Гельмудинов в данном случае выступают в роли абсолютных массовиков-затейников, которым, вот, видимо, у них там норматив инициатив как бы не исполнен был по кварталу, они решили бахнуть вот такую. То есть это как бы затея ради затеи получается? Ну, конечно. Не, погодите, они же до этого довели одну затею до ума логического, запретили госорганам и муниципальному образованию в официальной переписке использовать Шрифт Нью-Романс. Да, заимствованные слова, у которых есть альтернативы в русском языке. Кстати, вам где-нибудь после этого встречалось? Уже полгода прошло все-таки. Да, встречается. Нет, в прямой речи встречается, в текстах документов встречается, ну, может быть, таких не пафосных и не там верхнего уровня. Я говорю, это невозможно. Бороться с проникновением, взаимным проникновением культуры и языков невозможно. Это не по силам ни Ямпольской, ни тем более Динару Загитовичу Гельмудинову. Если бы была ваша воля, и вы сейчас к Динару Загитовичу обратились, на что бы обратили его, точнее, внимание, на какую проблему сейчас? Ну, я всегда Динару говорил о том, что нужно заниматься тем, что ты можешь делать лучше всего. И Динару Загитовичу было бы в самый раз заниматься совершенствованием системы безопасности дорожного движения, но уже на федеральном уровне. То есть что там все, все хорошо, там уже. Да ничего подобного. Квадратные номера одобрили. Нет, я понимаю. Нет, если вы меня всерьез спросили, то я думаю, что вот, учитывая опыт полковника Гельмудинова, ему нужно заниматься вот этими вещами. И это было бы очень полезно, это было бы продуктивно. И не надо поменьше надо слушать мадам Ямпольскую и ввязываться вот в подобные смехотворные инициативы. Вот мой совет. Хорошо.
Между тем, Министерство спорта Российской Федерации совместно с Госдумой, опять же, Госдума у нас парламентский час, разработает механизм ограничения на выезд российских спортсменов за рубеж. О таком решении министр Олег Матыцын сообщил после слов российского президента Владимира Путина, который призвал разобраться с переходами юных хоккеистов в зарубежные клубы. Далее цитата по Путину. «Надо понять, что там делать с этими дельцами от хоккея, которые ребятишек еще со спортивных школ отбирают и тащат за границу». У нас недавно, конец цитаты, у нас недавно был Рустам Ахмадинуров, это нынешний советник главы региона по спорту, депутат Крута, и он заметил, что действительно есть такая проблема, что зарубежные агенты прямо сманивают и увозят за рубеж буквально таких вот потенциальных перспективных игроков, и действительно там чуть ли не в кабале держат. Вы согласны, что есть такая проблема? Еще, наверное, даже они их содомизируют, мне кажется. Просто об этом пока нет информации. Ну, англосаксы, в смысле, когда похищают наших талантливых спортсменов, и, видимо, они их там окончательно... Об этом он ничего не сказал. Конечно, беспощадные, беспринципные англосаксы отыскивают повсюду талантливых спортсменов, музыкантов, математиков, айтишников, беспринципно вывозят их на Запад. На мой взгляд, совершенно коварно платят им десятикратно превышающую зарплату, нежели ту, которую они могут получать здесь. Заставляют их жить в комфортных условиях. Ахмадинуров сказал, что зарплата там и там одинаковая. Отвратительной Флориде, не дай бог, Калифорнии, например, да. Ну, понятно, что с этим надо бороться, конечно же, и вот президент Путин обратил на это внимание пристальнее, но аж после того, как обратил на это внимание Рустам Ахмадинуров, я думаю, что дела пойдут на лад. Но давайте возвращаться к реальности. Российская власть предлагает запретить выезд молодым спортсменам перспективным за рубеж и работать там в зарубежных клубах. Запреты – это всегда следствие какого-то каких-то неравноправных условий. Если бы, Андрею Василевскому, который сейчас живет в Америке и играет в команде Тампа, были предложены абсолютно те же условия, в том числе финансовые, здесь, в России, я думаю, что он бы играл с большим удовольствием здесь. Или Овечкину. Да. Даже близко эти зарплаты не сравнимы, например, зарплаты там в Салавате Юлаеве и зарплаты в клубе Тампа или в любом другом клубе НХЛ. Тут Рустам Ахмадинуров все еще, видимо, не до конца освоился в своих новых должностных обязанностях, не полностью погрузился в вопрос, но я думаю, что скоро до этого дойдет, и башкирский спорт воспрянет и будет процветать. Ну, естественно, когда такого человека подключили к этому вопросу, я думаю, что без шансов башкирский спорт поднимется. Ну, вот смотрите, Елена Синбаева, наша знаменитая российская прыгунья с шестом, она ведь спокойно взяла и выехала, да еще выехала на ПМЖ в страну НАТО, и ничего ее не остановило. Но она гражданка Монако. Как ее не выпустишь из России? Мало того, что она там офицер... Майор МВД, да? Или майор Минобороны. Армии, Минобороны, да. Ну вот у нас есть такие вот майоры, которые коварно имеют гражданство Монако. К чему этот вопрос? Зависть чувствуется. Человек, да, конечно, да. И мне бы гражданство монаха или хотя бы звание майора. Завидую с кровью в глазах, да. Нет, а что тут такого? Ну, человек выехал, у нее есть паспорт, она его предъявила. Слава богу, что у нас все еще пограничники выпускают не по спискам, а по паспорту. Не было никаких препятствий для того, чтобы туда выехать. Ну да, было дело, она как-то немножко... там перехвалила Путина и вдруг, значит, свалила в Монако. Ну, так часто у них бывает. Она Конституцию переписала. Да, кстати, я вспомнил историю, как она восхищалась. Я, говорит, раньше не читала Конституцию, а сейчас, говорит, я ее такая переписала. И... Можно я в Монако теперь поеду обратно? Между тем, пока мы с вами не видели за это время, случилось два забавных кейса. На самом деле, вот люди говорят, что историю нельзя переписывать. Она замечательно переписывается. У нас в стране ежемесячно. Вот Минпросвещение отправило Конгрессу карачаевских народов образец переписанного абзаца учебника по истории для 10 класса на согласование, касающееся сталинской депортации народов кавказских регионов. Это произошло после того, как парламент Чечни немножко как бы раскритиковал учебник Мединского Туркунова, да. Между тем, Центробанк остановил печать
И теперь уже и пятитысячные купюры новых тоже. тысячных купюр, на самом деле, да, потому что не было на уже как бы не действующей церкви креста, а на башне Сюмбике был полумесяц. На самом деле у кого-то все-таки сохранились в этой стране какие-то возможности, рычаги, у кого-то есть субъектность на самом деле. А почему бы Башкирия не воспользовалась какими-то своими рычагами? А при чем здесь вообще Башкирия и тысячная купюра? А То там, есть, кстати, ну, есть музей там был этнографии. наш музей, да, Да. к Не, нему претензий не было. Было претензии к изображению Казани. Ну, я даже не знаю, как это комментировать. То есть я знаю, что это недовольство, оно как бы произошло из недр Русской Православной Церкви. Да? Там некоторые приближенные к престолу патриарха, значит, аналитики, и потом уже и некоторые высокопоставленные церковники заявили, что вот это неправильно, там нет креста на церкви. Ну, на что Центробанк сказал, как что мы вот по нынешней ситуации рисовали, ну, то есть как вот сейчас есть. Потому что это здание, оно музей. Это музей, да, действительно, в составе Казанского Кремля, ансамбля Казанского Кремля. Ну, на мой взгляд, довольно глупое противостояние, оно очень дорогостоящее, потому что перепечатывать деньги это не дешево стоит. Ну, это иллюстрирует то, в каком кризисе сейчас находится вот, РПЦ, в том плане, что ну, вот, даже такая мелочь их очень зацепила. А мы хотим крестик. Ну, как бы вот так это прозвучало. Сложно сказать. Сейчас пока государство немножко опять отбежало чуть-чуть от церкви, то есть вот был момент, когда они прямо там слились и крестились двумя руками, я имею в виду там Путин, Медведев с женами там что-то, или с кем они там ходили по церквям и ну, там вот прямо демонстрировали это единство православное. Сейчас как-то немножко это ослабло, может быть, иерархи это почувствовали, решили там проявиться, как вы сказали, явить свою субъектность, в том числе и божественную, там, и повлиять на типографию госзнака. Не вижу здесь существенного события, вижу только какой-то такой легкий скандалец, если честно. Ну, уже второй как бы за осень, на самом деле. Ну да. Важнее был ваш вопрос про учебники истории. Дело идет к тому, что в каждом регионе будет свой учебник истории, чтобы не вступать в конфликт. Они были, извините, Да. я в 90-е учился по местному учебнику «История культуры Башкортостана». Нет, ну это был отдельный предмет. История культуры Башкортостана, это был отдельный предмет. Да. Это не история России. И сейчас его нету. А я имею в виду учебники истории России. Я думаю, что в конце концов получится так, что вот для там... Может быть, это не будет уж по каждому региону, но по федеральным округам, например. История для ПФО, история для Кавказского федерального округа, история для Центрального федерального округа. Да даже как-то слишком масштабно. Представляете, в ПФО входят какие разные регионы. Ну, они разные, но у них есть определенные сходства географические и исторические. То есть вот для них так, для Кавказа вот так, например, да? То есть не дай бог же объяснить... Мединский сказал, история одна. Нет, их как минимум уже две, потому что он вторую написал. Вот. А вообще, вот, например, не дай бог же рассуждать даже о причинах, например, депортации народов Кавказа, которые были, ну, по крайней мере, заявлены тогда. То есть, если сейчас вот эти причины, там, объявленные Сталином или партией и правительством, внести в учебники истории, то тут, блин... Ну, вы знаете, Кадыров в открытую хейтит Сталина, и как бы никто ему ничего не возразит. И я тоже в открытую хейчу Сталина. В этом смысле мы с Рамзаном Ахматовичем абсолютно едины. То есть Сталин демон, убийца. И при этом ему 111 памятник открыт уже. Ну, вот у нас 111 памятников демону и убийце. Давайте немножко как бы переместимся в низовой слой. Тут Эльза Маулишина, она волонтер и общественник, занимается тем, что кормит бездомных как бы жителей нашего города. Она обрисовала социальный портрет тех, кто приходит на бесплатные ужины. Это женщины-пенсионерки с пенсией в 11-13 тысяч рублей, отдающие за коммунальные услуги по 6-7 тысяч рублей. Как это можно прокомментировать? Это ли не итоги пятилетки? Ну, это в том числе итоги пятилетки Хабирова, но тут не 100% вина Хабирова. Я бы хотел просто вернуться немножко назад. Вот этим нужно заниматься депутатам Государственной Думы Гильмудинову и депутатке Государственной Думы Ямпольской. Вот этими бабушками, которые вынуждены ходить на благотворительные обеды, потому что им не хватает денег на питание. Вот это вот в этом вся сущность нынешней ситуации России и Башкортостана. А они занимаются памятью Рудольфа Нуриева и искоренением англицизмов из
российской жизни. Но при этом, если мы заметим, эти же бабушки, они охотно поддерживают Владимира Путина и плетут маскировочные сетки. Это другой психологический и иногда психиатрический феномен. Это не имеет никакого отношения к тому, что они вынуждены питаться подаяниями. Вот в чем проблема. То есть это сложно в том смысле, что почему потерпевшие как бы благословляют своих мучителей. Ну, есть такое понятие, как стокгольмский синдром, и он во многом у нас работает. Есть вековечное причитание старшего поколения, как бы плохо ни жили, лишь бы не было войны. Есть такой тезис о том, что нежели богато, нечего начинать и так далее. У нас Россия удивительная страна в этом смысле. Отсутствие причинно-следственных связей у нас настолько традиционно, что мы никогда не связываем, например, проблемы этих бабушек с тем, что они последние 23 года прожили при прекрасном и успешном президенте Путине, и в конце концов то, как они живут, это результат его усилий, например. Такой закономерности никто не делает, не проводит такой связи. Ну, вы как-то на прошлом эфире говорили, что нет причинно-следственной связи и критического мышления, да. Как бы пока мы с вами не виделись, было несколько таких громких заявлений. Так, на эфире канала «Россия-1» депутат Госдумы Андрей Гурулев, генерал, на самом деле, глава ЦО оборонного комитета, заявил, что уничтожению может подлежать около 20% российских граждан. Это примерно 29 миллионов человек, которые не поддерживают политику Владимира Путина. И потом, после этого, он даже объяснял свои слова. Но, правда, из этих объяснений стало еще намного еще более непонятно. Нет, на мой взгляд, он очень четко сформулировал. Он тогда, как сказать, очно и собственным ртом сказал, что есть некоторое количество, как он выразился, какой-то гнили в обществе, которое не поддерживает Владимира Путина, и это там примерно, по его оценкам, 20% населения, и с ними надо что-то делать или как-то уничтожать. Изолировать или уничтожить. Изолировать или как-то уничтожить, он так буквально дословно так сказал. Ну вот тут действительно, пожалуй, повод для того, чтобы предположить, что это призыв к насилию, уничтожению. Госпожа Терешкова, глава комитета комиссии Думской по этике, она не нашла в его словах ничего такого и заметила, что это личное право депутата Госдумы выражать свое мнение. А у нас с этим правом наделены только депутаты Госдумы, да? То есть, если кто-нибудь другой так скажет, вот давайте сразу оговоримся, что мы так не думаем, а мы моделируем ситуацию. Если завтра какой-нибудь человек, не депутат Гурулев, а просто гражданин Российской Федерации, например, скажет: я считаю, что нужно убивать всех членов партии «Единая Россия». Что случится в следующий момент? Я понимаю, что совершенно правильно будет сделано, что его арестуют и подвергнут наказанию за призыв к... Хотя бы пригласят в ЦНДР. Нет, его не просто пригласят, это уже состав преступления, это призыв к уничтожению там какой-то там конкретно обозначенной социальной группы. Вот. Депутат Гурулев обозначает 20% населения Российской Федерации, а это, на мой взгляд, вполне себе обозначенная социальная группа, то есть каждого пятого, да? Вот. Была такая римская традиция, децимация называлась, в случае бегства когорты с поля боя казнили каждого 10-го солдата, в назидание остальным 9. То есть, видимо, депутат Гурулев предлагает примерно такую же практику вернуть, которую, кстати говоря, очень массово использовал Лев Давидович Троцкий во время гражданской войны. Казнили каждого 10-го из состава красноармейцев, которые там проявили какую-то нестойкость в бою. То есть вот депутат Гурулев сейчас, видимо, подсознательно понимает, что идет какая-то внутренняя война, и нужно принимать вот такие меры к населению. А я встречал такие мнения, на самом деле, на стороне наблюдателей, что у нас готовят к возвращению к ГУЛАГу. Это, да, панические настроения подобные существуют, там все ждут 1937 год, но, кстати говоря, довольно не скоро наступит. И, мы же говорили о том, что история никогда не повторяется, буквально, она повторяется только в виде фарса. То есть вот то, что произошло в 1937 году 20 века и там дальше продолжалось еще почти 20 лет, кстати говоря, вряд ли повторимо сейчас в той же форме. Но какой-то прообраз возвращения государственных репрессий к населению вполне возможно. Потому что когда государство перестает договариваться, когда оно теряет способность к социальному договору с населением, оно вынуждено переходить к репрессиям. Так или иначе, есть еще попутный кейс, который случился в то же время. Это на самом деле кейс востоковеда Сатановского, который буквально в эфире
одного из израильских блогеров. Я напомню, что Евгений Становский, он постоянный спикер, был уже постоянный спикер телеканала «Россия-1», программы господина Соловьева. Он назвал Марию Захарову, это я просто напомню, что это представитель МИДа, да? Она заместитель министра, кстати, иностранных дел. Да, он ее назвал сильно выпивающей женщиной. Вот, но не женщиной, по-другому он ее назвал. Я не буду говорить. Вот. И после этого его, оказывается, уволили. Да, его уволил. Соловьев на следующий день уволил. После чего мы выяснили, что, оказывается, эти спикеры там на зарплате. Они на зарплате, да, и он же повинился и извинился вот там вот перед за свои слова, так или иначе. Его отдернули, а вот Гурулева не отдернули. Ну, может, руки до всех не доходят, во-первых. А во-вторых, то, что Сатановский выступил ведь против своей, как сказать, подельницы, то есть они с Машей Захаровой многократно в одной студии у Соловьева, значит, одни и те же песни пели, и вдруг он ее раскритиковал. А Гурулев потребовал уничтожения всякой гнили. Это разные вещи, согласитесь. Куда направлен вектор воздействия? Внутри у Сатановского случился раскол среди цеха, да, то есть они пели одни и те же песни, но вдруг он объявил Марию Захарову сильно пьющей, никчемной, значит, и прочее, и так далее, что, как сказать, вызвало любопытство широких народных масс. А Гурулев предложил уничтожать врагов, по сути. Врагов действующей власти, действующего режима, врагов Путина, несогласных с Путиным. Это разные вещи. Ну что же. Андрей Сергеевич, спасибо большое за то, что вы пришли на эфир. Я надеюсь, что мы с вами до конца года еще увидимся. Я надеюсь, это будут позитивные какие-то поводы, а не звезды Давида на заборах. Надеюсь, что, в принципе, до конца года ничего плохого в нашей с вами стране не случится. Благодарю вас. Всего доброго.